Святейший Владыко, благословен Бог наш, всегда ныне и присно, не во веки веков. Аминь. Сей день, Его же сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся вонь. Сей день, Его же сотвори. Просите и дастся вам, ищите и обрящите, толците и отверзится вам. Всякий просящий приемлет, и ищущий обретает, и толкущему отверзается. Или кто есть от вас человек, его жаще вас просит сын его хлеба, камень подаст ему, или аще рыбы просит, змею подаст ему, аще убавы лукавие сущи, умеете даяние блага давать и чадам вашим. Кальми паче, Отец ваш Небесный, даст благо просящим у Него. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Все, о президенте страны нашей Российской Владимире, о ежеподати ему с небесе, правлению и правосудию, силу и премудрость, добре страною нашей правите, мир и благоустроение в ней насаждати, врагов же я и супостат в страх и бегство обращати, рцем си, Господи, услыши и помилуй. Мою благостью и богатым промыслом управляя всяческое, призвенное и наусердное моление наше, и благослови благое намерение президента страны нашей Владимира, полагающего начало правления, хранимую тобою страною нашу российскую. Умудри и настави его беспреткновенно проходить и великое сие служение. Подашь ему разумение и премудрость, воеже в тишине и без печали люди российские сохраняти, подчиненные же ему правительство управляти на путь истины и правды, и от лицеприятия и мздоимства отражати, умножи дни жития его в нерушимом здравии и непременяемом благополучии. Подашьте всем нам во все дни правления Его тихое и безмолвное житие и всяковременной и вечной жизни потребное, да так в мире и тишине поживши, вославим Тебя нашего всещедрого Владыку и Благодетеля, и в радости и благодарение сердец наших воспоем. Слава Тебе, Богу Благодателю нашему, во веки веков. Благоденственное и мирное правление страной нашей, здравие же и спасение, на враги же победу и одоление, и сохрани его на многое лето.